Знал ли ты, что даже сильный кашель можно снять без таблеток и сиропов? Они лишь временно приглушают симптомы, но причина остается. В СССР использовали одно простое средство – горячая вода и обычная специя с кухни. Заваривали как чай, и уже через полчаса становилось легче. Состав элементарный, эффект мощный. Сейчас об этом почти никто не вспоминает. Хочешь рецепт? Напиши в комментарии «кашель», и я пришлю инструкцию.